Братья Гримм, бременские музыканты. Много лет тому назад жил на свете мельник, и был у мельника осел, умный и сильный. Долго работал осел на мельнице, таскал на спине мешки с мукой и, наконец, состарился. Видит хозяин, ослабел осел, не годится больше для работы, и выгнал его из дому. Испугался сначала осел, а потом подумал: пойду-ка я в Бремен и стану там уличным музыкантом. Так и сделал. Идет осел по дороге и вдруг видит: лежит на дороге охотничья собака. Язык высунула и тяжело дышит. «Что с тобой?» – спрашивает осел. «Ах, осел!» – говорит собака. «Пожалей меня! Жила я у охотника, по полям и по болотам за дичью для него бегала, а теперь стара стала, для охоты больше не гожусь. И выгнал меня мой хозяин, а что теперь делать, не знаю». «Пойдем со мной в Бремен», — отвечает ей осел. «Сделаемся там уличными музыкантами. Ты будешь петь и в барабан бить, а я буду петь и на гитаре играть». Пошли они вместе. Шли они, шли, и вдруг видят: сидит на дороге печальный кот. «Что ты такой невеселый?» – спрашивает собака. «Ах, – говорит кот, – пожалейте вы меня, осел и собака. Жил я у своей хозяйки, ловил крыс и мышей, а теперь вот стар стал, зубы у меня притупились. Не могу я больше мышей ловить, хозяйка меня и выгнала. А что дальше делать, не знаю». Осел ему отвечает: «Пойдем с нами в город Бремен, станешь там уличным музыкантом. Ты будешь петь и на скрипке играть, собака петь и в барабан бить, а я петь и на гитаре играть». Пошли они вместе, проходят мимо одного двора и видят: сидит на воротах петух и кричит во все горло: «Ку-ка-ре-ку!» «Ты что, петушок, кричишь?» – спрашивает его осел. «Ах, – говорит петух, – пожалейте вы меня, осел, собака и кот. Завтра к моим хозяевам гости приедут. Вот и собираются сварить из меня суп. Что мне делать?» Отвечает им осел: «Пойдем, петушок, с нами в город Бремен и станем там уличными музыкантами. Голос у тебя хороший, ты будешь петь и на балалайке играть, кот – петь и на скрипке играть, собака – петь и в барабан бить, а я – петь и на гитаре играть». Пошли они вместе, шли они, шли, и вот настала ночь. Петух взлетел на самую верхушку дерева и увидел оттуда. Светится невдалеке огонек. Пошли они на огонек, вышли на поляну, а на поляне дом стоит, и окошко в нем светится. Заглянули в него и увидели, что сидят там за столом разбойники, едят и пьют. Осел поставил передние ноги на подоконник, собака взобралась на спину ослу, кот вскочил на спину собаки, а петух взлетел на голову коту. И тут они разом закричали: «Осел по-ослиному, собака по-собачьи, кот по-кошачьи, а петух закукарекал». Закричали они и ввалились через окно в комнату. Испугались разбойники и убежали в лес. Осел, собака, кот и петух принялись за еду. Когда наелись, стали на ночлег устраиваться. Осел растянулся во дворе на сене, собака улеглась перед дверью, кот свернулся клубком на теплой печи, а петух взлетел на ворота. А разбойники сидят в лесу и смотрят из чащи на свой дом. Видят: огонь в окошке погас, темно стало. И послали они одного разбойника посмотреть, что в доме делается. Подошел разбойник к дому, отворил дверь, зашел на кухню, смотрит, а на печи два огонька горят. Подумал, это угли. Ткнул он в них лучинкой, а это был кошачий глаз. Рассердился кот, вскочил, зафыркал. Да как, цапнет разбойника, да как, зашипит. Разбойник в дверь, а тут собака его за ногу схватила. Разбойник во двор, а тут его осел копытом легнул. Разбойник в ворота, а с ворот петух как закричит: «Ку-ка-ре-ку!» Кинулся разбойник со всех ног в лес, прибежал к своим товарищам и говорит: «Беда,
В нашем доме поселились страшные великаны. Один мне своими пальцами в лицо вцепился, другой мне ножом ногу порезал, третий меня по спине дубиной стукнул, а четвертый закричал мне вслед: «Держи вора!» Испугались разбойники и ушли из этого леса навсегда. А бременские музыканты, осел, собака, кот и петух, остались жить у них в доме да поживать.